для начала салатик. Давай сверху. Тингери, oh, yes. yes. Смотрите, что тут есть. Орехи, яблоки. Ой, Стивен, ай, фаргат. Вот и А, черри, черри. Черри, dried cherries. И сушеная черешня. Ой, мятка даже. Вот это доброе сейчас будет. Иван сказал, я тебе не скажу, как это э... смакуе. Вот ты должна попробовать сама. М -м -м -м, что это? Да. Заправка, пизда, как вкусно, что это? Я думаю, это яблочное пюре. Боже, как вкусная заправка! Я бы так хотела дома повторить, но я не могу понять, что в ней в этой заправке. У нее много принесли. Get to home. Okay. А что за это? Заправку салатика и заправлю вот этой заправкой их. Я не знаю, что она, она чудова. Она пахнет яблоком. Это там яблочный Не. Это такой вкусный заправка шинила. Это пиццерия. А, усё. Вот так называется.

Какая балакала, Стивен умолотил свой салат. Я вот это буду есть. Я заберу. Good place for kinder. Для yeah, kinder. kinder. Ну, mm -hmm. странные тесто. Прямо только желтое. Ой. Ну вкусно, не идеальное, но. Только из-за того, что я не за тесто. Почему оно такое темное? Ну заведение такое классное, атмосферное, с детьми, молодежью так, с семьей очень классное, яркое. Ну, такое, видно, что тут как будто дизайнер поработал. Интересно. Люди на меня. Я люблю пиццу с грибами. Грибами люблю, потому что мне нравится тесто в пицце. Тоненькое, хрустящее. И чтобы ничего не перебивало вкус этого теста. Ничего такого резкого. Но солями, оно имеет, ну, оно будет доминировать, да, над этим тестом. Я не люблю. Мне даже чтобы я тесто почувствовала. Чтобы оно хрустело, пахло. Вот такая пицца была у меня возле вечернего, возле моего дома на вечернем. Гранд пицца. Там тесто такое, что его я иногда заказывала просто, там у них была такая опция, без ничего, просто вот эту лепешку взять на которой они ну, делают пиццу. Ты заказываешь просто вот эту лепешку, она как и называлась? Хлеб с таком. И она потом полывала, и они спекут ее в печи. И там была пицца на дровах. Спекут ее в печи. И польют так этим оливковым маслом, с чесночком и, сори, с зеленью. И вот это было бы не было самое вкуснейшее. Она такая была дешевая, эта лепешка. І мені вона був вкусніше, ніж піца. Ну якщо піцу, то я брала іменно з грибами, щоб вона ще такика називалася. Сюди да, тут сам брала. Перепробувала багато, а брала іменно от... короче, були гриби І хамон тут. Yes. І хамон був, але він не перебивав вкус от этого тіста. А вот у солями я хотел за солями. Я не люблю. Но сейчас я все равно попробую. специально так взяли, чтобы что, Стивен, он гуд. Ну, это тесто мне не надо. не знаю, что оно темное. Я, кстати, туда тыкву добавила, чи куркуму, чи шо. Ну, все у Стивена. С... Салями, Солями, да? Паперони. А, паперони. Солями, паперони.

Да нравится, только скажи, что оно желтая. Это я не знаю. Я не знаю, а что он такое желтое? Стив говорит, что это как бы сильно зернового ну, пшеница. Нет, она желтая. Что туда добавила? Ну, не знаю, что. оно неплохое, но это не, нас, как бы не настоящее тесто, конечно. Ну, Непоганое. На один раз на один раз. Вторую я, такой бы, я бы не захотела. Бы, а салат бы захотела. Я забрала соус. Вот это мы забираем домой. Соус забираю. Сделаю салатик дома. Тут вот так тепло. Аж мне не тепло. Ну, погано так. А как прийти... Я против салатика пришла бы сюда еще, а так второй раз бы не... Ну, хотя интересно, вот семейная такая. Вот эта сумма 57,74. Ёмки, это ванная. Они из ванны сделали это. Сидушку сделали. Пожалуйста. А из машины сделали такой ресепшн. Короче, бар, чтобы побухать, А тут чтобы покушать пиццу. А, и вот там еще есть этот. Я думаю, это.